Всем привет, дорогие друзья. Начался у нас октябрь. Сейчас мы обработаем наши огороды вот там дисковой бараной самодельной. Я уже несколько раз снимал видео. Ну, может быть, кто-то не видел, кто-то из новых подписчиков, кому-то будет интересно посмотреть. Вот, обработаем мы сейчас огороды дисковой бараной. Сейчас у меня тут аккумулятор заряжается. Вот. Уже зарядился. Сейчас снимаю выпрямитель. Запускаем трактор. Отцепляем плуг. Навешиваем дисковую барану. И вперед. Обрабатывать огороды. Все у нас готово. Дисковую барану навесили. Все нормально. Начинаем обработку огородов. Тут у нас картошка была. Вот, сейчас мы обработаем. Сначала вот этот участок, потом следующий. Заодно копаем картошку. Осталась картошка, мы тут копали. О, какая большая. Тут прям целый курень, что ли, пропущенный был. Сразу два дела делаем. И огород обрабатываем, и картошку копаем. Да какая крупная попадает. Всякое, и мелкое, и крупное есть.
Один огород обработан. Обработка довольно-таки неплохая, качественная. Картошечки почти ведро набрали. Разработано хорошо здесь. Глубина, в принципе, достаточная. В пределах около 20 сантиметров. Больше и не надо. А весной мы культивацию сделаем поглубже, и все будет отлично. Вот у нас тыква росла. Мы специально ботву не убирали. Мы ее сейчас замульчируем дисковой бараной. Заделаем в почву. Это органическое удобрение. Вот эти плети. Собственно, чем дисковая барана и хороша. Вот это сейчас все мы заделаем в почву, органику. Остатки от тыквы. Ну вот, друзья, обработку мы завершили. Как я уже говорил, очень качественно. Так, почва обработана хорошо. Тот верх огорода мы замульчировали, тыквенную ботву тоже хорошо так она измельчилась, замульчировалась. И вот тот огородик мы обработали. Все отлично, удачно прям. Все, ставим нашего стального коня на прикол. Все, сейчас мы это орудие поставим на подставочке, почистим, и пускай оно у нас стоит до весны. Весной ей тоже будем работать с дисковой бараной. Если вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Будет у нас много всего интересного. Всем удачи и пока!